Астильба китайская Coral Island – лиственный кустарник невысокого роста с розово-коралловыми цветками в форме свечи. Рассада вырастает до 60 см в высоту. Растение имеет крепкую корневую систему и сложно-перистые листья сочного светло-зеленого цвета. При должном уходе зимостойкий многолетник способен расти на одном месте в течение 10-15 лет. Устойчив к сорнякам, вредителям и болезням. Одиночные посадки Астильбы Coral Island подойдут для составления икебаны. Создание декоративных ландшафтных композиций. Моногруппы идеально впишутся в качестве украшения коттеджей, дачных участков и городских релаксационных зон. Астильба китайская Coral Island – это многолетнее растение. Цветок лучше всего подходит для одиночных посадок, групповых посадок, миксбордеров, газонов. Астильба прекрасно используется подавляющим числом садоводов во всем мире для обогащенных почв. По типу ствола астильба китайская Coral Island можно отнести к группе низкорослые. Тип роста этого симпатичного растения – низкорослый. В качестве места выращивания астильбы прекрасно подходит открытый грунт. Расцветает астильба китайская Coral Island в месяц июль-август. Лист этого прекрасного растения по форме сложно-перистый. Обратите внимание, что астильба китайская Coral Island – самоопыляемый, обоеполый сорт. Это растение и тысячи других саженцев, луковиц и семян вы можете купить на нашем сайте www.lofa.ru. Если вы просматриваете это видео на YouTube, то ссылку для покупки этого растения можно найти в описании под видеороликом. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, и вы первыми узнаете о новых растениях для вашей дачи.